Там вчера, когда Уферов зачитывал про разоружение Запорожской Сечи к э э Екатерине, а первопричина э разоружения Сечи была, Емельян Пугачев, в том числе и с донскими казаками украинского происхождения, поднял бунт, который стоил Российской империи неимоверных трудов, чтобы это все придушить. Были ну, армейские военные действия, воевали без дураков. Местное население поддерживало Емельяна делали им пушки, то есть заводы ВПК, которые за Уралью делали пушки для царя, для царицы, они начали поставлять Емельяну. И понеся большие потери, Екатерина приняла решение, что все эти сичи, Яйскую, там, Запорожскую, это не было связано только с украинцами. Украинцы, для понимания, потому что вот эти все наши пропагандоны, типа Алферова и других сейчас, которые типа украинские историки, но ну, врут. И они рассказывают о каком-то геноциде. На самом деле этого геноцида как такового не было. Просто она намучилась с сечевиками за Уралья казак, казаками, которые были вместе с Пугачевым. И... <соспорожцы> а запорожцы были верно подданные. То есть Каунышевский был человек, которого она только наградила огромным орденом за особые заслуги. Каунышевский ходил с походами это был ЧВК Вагнер Екатерины II. Запоминаем. Просто история переврана. И наши идеологи ну, начинают нам пудрить мозги. И абсолютно украинский человек на миллион процентов, но за правду. И она распускает эту Сич. Когда они окружили Сич, указ зачитывали, что казаки должны жениться, потому что те, кто были с и ходили с походами, у них было... Ну, у них было... Жену иметь это правило по оттуда. Начать пахать землю они не работали. Он говорил, что казак это может быть шабля, мушкет, но пахать это это плев столько может. Ну, то есть они были такие шляхетни. Либо, если вы отказываетесь покинуть государство. То есть они часть их ушли к туркам. И ушли туда же там, где Вася и Ломаченки проживают. Калнышевский был абсолютно верно поданный человек Екатерина. Никаких бунтов не было. На него писали кляузы, но на кого кляузы в этом мире не пишут. Что она сделала? Она его, она их арестовывает, это его, канцеляриста, потому что канцеляристы в основном становились, это типа начальник штаба, ГШ. Становились потом гетьманами после того, кому писали письма. Это самые образованные люди были. И судью Сечи. Их троих вывозят в разные монастыри. Никто их не трогал, не казнил. Она ему назначила жалование, по которой ну, просто было огромное. И он там жил. Никакой этой выгребной ямы не было, про которую пишут, что он там... Ну, представьте, человека там 80 лет или 84 садят в выгребную яму, и он прожил потом еще до 104 или до 102 лет. Он жил с монахами в монастыре, получал денежное жалование на которое помогал, ну и оно было огромное. Помогал монастырю, пересылал деньги сюда на свою родину. Он, по-моему, где-то был из Сумской области, Харьковской, где-то там в этих землях. И на эти деньги строили монастыри. Когда он умер, <клёх> Российская Православная Церковь возвела его в лик святых. А перед самим темпом, распуском сечи он был самой высокой наградой награжден Екатериной II. Об этом просто не любят говорить. Он не был никаким великомученком. Он был обычный хаудей, который служил в Российской империи, в Москве. Understand? Understand. Но у нас тут нарисовали такой индийский сериал, что мама дорогая. Я хочу спросить любого вот этого Капранова, зачем ты врешь? Вот зачем вы врете? Зачем вы врете? Рассказывайте, как оно было. И, то есть, запоминаем, что она распускала все сечи. То есть, если до Емельяна Пугачева, до вот эти ЧВК, которые захватывали Дальний Восток, Хабаровск, Кубань, юг Украины в пользу России, местные казаки, они были наделены сверх полномочиями, то после Пугачевщины это все было упразднено. Вы посмотрите даже по датам, только рубает голову Пугачеву, сразу же выходит указ о распуске сечи. Все. Все, доктор Ваца. Мы же просто набрались, как сучка Бог, то, что нам по СССР врали, и Российская империя сейчас врет. По истории. И нам наши занялись тем же самым. Главное, надо было жениться, потому что казаки жили без женщин. Они где-то понабирали вот этого устава, орденов, крестоносов. И запоминаем, что Сичь Запорожскую создали короли Польши. Они да. а мы сами. Кстати, по поводу вот этой темы, когда Караси путал карты, что это не логотип армии Краевой, почему это было сделано? Карась под спецслужбами, и нам сейчас в Украине невыгодно ссориться с Польшей, поэтому это все затирается в соцсетях. Был такой аналог Карася поп Гапон и Евнасов. Они оба были левыми эсерами и бомбистами, но оба работали на охранку Зубатова. И когда Рутенберг ну, узнал, что Гапон работает параллельно на охранку, он доложил своему шефу Азову. Это Дмитрий Корчинский, который тоже работал на охранку. И один агент приказал убить другого. Как это работает? Понимаем, да? Но потом и Евна Асофа тоже убили. Он уехал в Европу, его там нашли. Догнали.